Приветствую вас на своем канале, меня зовут Света, и в этом видео я хочу с вами поговорить на тему, как лечить кашель у ребенка. Итак, я мама с большим опытом, но исключительно даю советы как мама. То есть, если все-таки какой-то мой совет вы решите применить в своей жизни, то все-таки лучше проконсультируйтесь с лечащим доктором, обсудите данный вопрос, ну и примите уже какое-то общее решение. Итак, значит, я буду подходить с вопроса, как я лечу кашель у своих детей. Скажу так, что чем младше ребенок, тем намного кашель для нас страшней, потому что маленькие дети, грудные дети, тем более новорожденные, не умеют откашливаться. В принципе, как и высмаркиваться не умеют, так и откашливаться не умеют. Дети находятся в основном в лежачем положении, мокрота скапливается. Как появляется кашель? Это сопли, которые, опять же, не вовремя эвакуируются, не вовремя отсасываются, которые ребенок не может высморкать. Сопли по задней стенке глотки стекают в дыхательные пути и там оседают. И почему мы боимся кашля? Потому что это может приводить к возникновению пневмонии. Пневмонии мы очень боимся, это по-другому воспаление легких, и, как правило, пневмония лечится в стационаре, но особенно у маленьких деток. И, конечно же, в зависимости от локализации, от степени, от обширности пневмонии. В общем, если мы говорим особенно про маленьких детей, то лечится в стационаре. Я рекомендую все-таки лечение кашля начинать с самого начала, то есть не запускать ни в коем случае. Вовремя эвакуировать сопли, если детки постарше, чтобы высмаркивались, промывать носик, высмаркиваться обязательно у маленьких деток, также промывать и отсасывать соплеотсосом, механическим, там, не знаю, ртом, как угодно, в общем, держать в горизонтальном положении, переворачивать личиком вниз, чтобы тоже ребеночек сопли смогли вытекать и прочее. Значит, боремся с соплями. Следующий момент – это как лечить сам кашель. Доктора прописывают большое количество сиропов, хотя сиропы у нас, в частности в Беларуси, разрешены с 2 лет, то есть сиропов до 2 лет нету, и по большому счету маленьких детей как бы сиропами и лечить нельзя. Но тем не менее педиатры смело назначают различные сиропы, после которых может быть аллергическая реакция, либо сироп просто не подходит ребенку, то есть не проходит кашель. Либо другая ситуация, что могут появляться сыпи, причем это очень часто. И даже на растительные препараты как раз-таки организм ребенка реагирует аллергической реакцией. То есть приходится сироп потом менять или отменять. В итоге лечение нормально не проходит. И сиропы далеко не всегда помогают. Можно перебрать огромное количество сиропов, всех этих баночек, покупать, складировать потом. У них ограниченный срок применения, то есть спустя 2 недели, спустя 30 дней их приходится просто выливать, то есть по инструкции, да, то есть выкидывать в баночку. Это опять же все бюджет. И повторюсь, что далеко не всегда они помогают. Когда ребенок лежит, соответственно, он особо не двигается, и мокрота застаивается, то есть она никаким образом не выкашливается, она никаким образом не выходит. Соответственно, это тоже может провоцировать скорейшую пневмонию. А пневмония может действительно развиваться вплоть до нескольких часов, то есть очень-очень быстро. Если у вас есть фитбол, мячики такие специальные гимнастические, тоже ребеночка кладете на мячик, личиком вниз, то есть чтобы на животике лежал, и просто такими прыгающими, пружинящими движениями, соответственно, помогает отхождению мокроты. Старайтесь рассмешить ребенка, поподкидывать немножечко, пощекотать как-то, то есть чтобы провоцировать кашель, чтобы ребенок старался откашливаться. Так? Если все-таки доктора рекомендуют сиропы, уже сами смотрите, применять их или нет. Я применяю сиропы, хотя 100% я не уверена в том, что вообще эти сиропы помогают и какие правильно выбрать. То есть это таким методом
проб нужно протестировать, скажем так, сиропы и понять, какой из них работает, а какой нет. А вдруг это просто случайность и так совпало? А вдруг это совокупность всех лечений, которые мы проводим, да, всех манипуляций, которые проводим с ребенком, они помогли, а мы думаем, что вот сироп помог. Все равно сироп любой, это химия. А некоторые, кстати, сиропы очень даже и оказывают негативное влияние на другие системы, органы. Значит, один из главных советов, который я сейчас расскажу, это сугубо мое мнение. Пусть это очень дедовский, старый способ лечения, но много, скажем так, у меня опыта есть в данной ситуации. Это лечение кашля компрессами из картофеля. Конечно, сразу оговорюсь, важно понимать, что у ребеночка не должно быть высокой температуры. То есть температура максимум до 37 градусов – это самый-самый предел для каких-нибудь вообще компрессоров, каких-то согревающих процедур, банок, горчичников и всего остального. То есть высокой температуры у ребенка быть не должно. Но что касаемо картофеля, каким образом правильно мы делаем этот компресс? Я сниму отдельное видео, в котором четко покажу, как я именно делаю компрессы из картофеля, то есть чтобы было четкое понимание. Смотрите, пожалуйста, в следующем ролике. Итак, что касаемо картошки. Да, я считаю, что картофель действительно оказывает согревающее действие. Он помогает разжижать мокроту таким естественным, скажем так, безопасным абсолютно способом. Детки лучше откашливаются. И если мы говорим про ночь, бывает такое, когда ребенок не может уснуть без конца, у него возникает кашель. Соответственно, такие компрессы провести, если вечером, часиков 6, например, вечера, хорошенечко согреть ребенка. Обязательно после компрессов нужно ребенка переодеть в сухую одежду, если он вспотел, а он, скорее всего, вспотеет. Тепленько одеть и уже позже укладывать спать. То есть такая согревающая процедура на ночь, она очень благотворно влияет. И, как правило, детки спят спокойней, то есть не просыпаются и кашель их ночью не беспокоит. Попробуйте сами. Не нужно делать безумно горячо, чтобы оставались красные пятна на груди и на спине. Нет, наша цель согреть. То есть согреть грудную клетку, спину, а не каким-то образом обжечь, то есть без всяких увечий. В двух словах расскажу. Отвариваем буквально 2 средних картофелины, можно прям сразу в мундирах, отварили, потолкли толкачиком абсолютно любым удобным способом. Берем пергаментную бумагу, туда накладываем пару ложек столовых картофеля, закрываем все это конвертиком, кладем в 1-2 пакетика тонких и заматываем пеленочкой так, чтобы это просто было тепло, но не горячо. Можно через маечку, через легкую кофточку держать у ребеночка. То есть главное не область сердца, а на другую сторону, то есть с правой стороны, чтобы стоял компресс спереди и один сзади, да, то есть чтобы было, повторюсь, ребенку тепло, но ни в коем случае не горячо. Периодически проверяйте, нету ли гиперемии, да, то есть кожных покровов, чтобы ребенка не обжечь. Ну и старайтесь либо как-то его закутать, чтобы эта картошка не упала просто так, либо на руках просто поносить, к себе прижали ребеночка, и спинку вы, допустим, рукой придерживаете. В общем, каким-то образом нужно это все зафиксировать. Буквально минут 10 подержать, все, вытереть ребеночка насухо, переодеть в сухую одежду. И я считаю, что это действительно стопроцентный метод, он безопасный. Так лечили и нас в детстве, да, и пусть вроде как современный мир, но, к сожалению, далеко не все наши инновационные методы благоприятно справляются с лечением кашля. Повторюсь, особенно у маленьких детей. Это самое-самое страшное. И, как правило, кстати, пневмонии у детей возникают именно в возрасте до 3 лет. То есть детки еще не то чтобы прям сильно активны, а есть некоторые вообще маленькие, да, они не умеют откашливаться, они не умеют высмаркиваться. То есть очень много сложностей. Детки маленького возраста чаще спят, соответственно, даже за время сна, пока ребенок спит, час, 2, 3, 4, могут возникать неприятные, скажем так, последствия. Кажется вроде как обычного, привычного нам всем кашля.
В общем, мои методы такие. Повторюсь, все в совокупности хорошо. И прогревание, и все-таки дышать свежим воздухом, соответственно, и повышать влажность в комнате. Обязательно тоже контролируйте этот момент. И чтобы ребенка не перегревать, чтобы ребенок также не пропотевал и, соответственно, где-то его потом продуло холодным воздухом. Смотрите, что касаемо маленьких деток, во многих домах, квартирах есть плитка. То есть плитка чаще всего может быть холодной. Если нету теплого пола, то плитка или либо ламинат, любое покрытие, оно может быть холодным. Смотрите, чтобы ребеночек был тепленько одет, особенно что касаемо именно вот грудной клетки, да, то есть какая-то кофточка, жилетик какой-то, ну, в общем, все что угодно. Бодик одевайте обязательно, чтобы не было голенького животика, да, то есть которым ребеночек ползает по полу, соответственно, может простывать и таким образом. Хождение ребенка в душном, жарком, сухом помещении, ну и, конечно же, это те самые зеленые сопли, которые не выходили из организма, а оседали в легких ребенка, соответственно, после чего и произошла, в общем-то, наступила пневмония. Поэтому берегите деток, счастливого вам легкого родительства. Напишите вы в комментариях, какие у вас методы, как вы лечите детский кашель. Может быть, поделитесь какими-то историями из жизни. И я надеюсь, что данные комментарии будут полезны и другим родителям. Все, всем всего хорошего. Пока-пока.